Андрій Єрмак, це глава офісу президента, провів телефонну розмову з Майком Волцом, радником Трампа з питань з безпеки. Нібито обговорили місце і дату переговорів щодо завершення війни і переговорів з РФ. Для цього потрібно в принципі для цього потрібно перезавантаження відносин зі сполученими штатами. От як ви гадаєте, це. возможно сейчас разломажить в нынешней ситуации возможности вообще разломать отношения Сполученими штатами как минимум части для перезагрузки отношений и вообще для поддержания отношений как, как в браке как в чем угодно нужны две стороны то есть несомненно со стороны мне кажется в интересах украины несмотря на то что случилось должно быть хотя никто мне не должен но так мне это кажется со стороны должно быть Сделать все возможное для улучшения отношений с Соединенными Штатами во всех отношениях, экономической точки зрения, военной, чтобы нельзя было это наш, наш украинский интерес, уважает, так? Безусловно, значит, но здесь не все упирается в украинские возможности. Как мне видится, нужно грамотно сделать все, что возможно, в том числе это подразумевает некоторые уступки, которые можно пойти. Понятно, что есть уступки, которые недопустимы. И далее, уже, если украинцы сделают все возможное, далее уже все зависит от Соединенных Штатов мы понимаем прекрасно, что сегодня отношения, в отличие от Трампа, менее доброжелательные, не от нынешней администрации. Но, во-первых, я не думаю, что речь идет о какой-то ненависти и полном неприятии. Это не так. И речь идет об американских интересах, в том числе, как бы администрация Трампа не трактовала эти интересы, я думаю, что полное поражение Украины и такое, которое, очевидно, паршивая сделка, совершенно паршивая, не какая-нибудь терпимая, это не в интересах Соединенных Штатов. А раз так, то если вот эти вещи сочетаются, то, на мой взгляд, восстановление определенных отношений, я имею в виду, вот был скандал, и вот некое их улучшение, причем с позитивными практическими результатами, оно возможно при подходе с соответствующим с двух сторон. И главное другое, каждый, каждая страна, должна действовать в соответствии со своими интересами, сделать ради этих интересов максимум возможно. В случае с Украиной отсутствие американской помощи – это простое уравнение, простая связь. Отсутствие американской помощи – это жизни украинцев, это потерянная украинская территория. И поэтому здесь цена особенно высока. Кстати, это перекликается с ситуацией в Израиле, когда в Израиле, в отличие от многих других стран, говорят об интересах в сфере безопасности, то это всегда не что-то абстрактное, это кровь людей. И это буквально в смысле ситуации, когда мне во время нашего с вами разговора может прилететь откуда-то ракета или не прилететь. Поэтому это крайне важно и важно делать максимум возможного, а там будет видно. Бачите, у нас ситуація дзеркальна. Теж може прилетіти ракета в мене в будь-який момент, поки ми з вами говоримо, і е, відбувається постачання чи не постачання американських е, засобів, зокрема протиповітряної оборони. Ну от е, ці факти переговорів між Волцем та Єрмаком підтвердили фактично, що обоє. Е, нібито цей раунд, новий раунд переговорів очікується найближчим часом. Сьогодні зранку були е, такі чутки про те, що. Наступного тижня, нібито, президент Зеленський може поїхати до США спільно із Кіром Стармером, прем'єр-міністром Британії та президентом Франції Еммануелем Макроном. Хоча французькі адміністрації цю інформацію заперечили про такий тріо е поїздки, словом, зараз, чесно кажучи, дуже складно в принципі оперувати будь-якою інформацію, інформацією, яка з'являється не з офіційних джерел, а там з е е посилань на інсайдери, е просто. Знаєте, вся преса переповнена різноманітними повідомленнями, тому повідомлення Єрмака, яке я цитую, воно було підтверджене і самим Єрмаком, і підтвердив це і Майк Волц про те, що справді ведуться переговори про зустріч про перемовини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Тому ймовірно, новий раунд перемовин між США та Україною. Можливий насправді, але я зараз звернуся до дещо іншої інформації. Це те, теж, що сьогодні шокувало, це про зупинку обміну е, розвідданими, не тільки військову допомогу, а про зупинку розвід... Е, обміну розвідданими, дивіться. Давида я з одного боку, якби, розумію, що це дуже складно зробити, тому що при обміні розвідданими між різними структурами, тож не тільки США, США замішані, а й інші структури світові. Існують горизонтальні зв'язки, які все рівно будуть дозволяти певні е, ну передавати до української сторони. Є свої власні напрацювання українські, е, це з одного боку. З іншого боку, ну, коли зупиняєш щодо друга або партнера, розвідання, це такий. Е, Прямий натяк на певну недружність між вами так вона є. Вона десь відчувається витає у повітрі між нами і американцями, але ну, реально цікаво зрозуміти. от цінність таких розвідданих, чи можна їх чимось замінити? Чи американські дані вони є незамінними і єдиними у світі? Они, возможно, не единственные в мире, даже, скорее, большая их часть, но, безусловно, у очень малого количества стран есть возможности, которые есть у американцев, либо приближающихся, либо, скажем так, полностью американских возможностей, если мы смотрим по совокупности, ни у кого нет. Это четко и ясно. Ну, например, старт, давайте возьмем такое, не очень актуальное для Украины, хотя кое в чем может быть актуально. Старт баллистических ракет, либо, либо даже ракет э, воздух, земля-воздух. У американцев благодаря геостационарным спутникам могут быстро зачечь в любом месте старт ракеты баллистической, в том числе, И не исключая, что украинцев тоже предупреждают об Искандере еще до того, как его заметили радары, украинские или американские же радары. То есть вот вам пример раннего обнаружения. Это можно не считать разведданными, но это очень важно, например, для того, чтобы вовремя укрыться, либо вообще понять, что к чему происходит. Значит, ни у кого нет таких возможностей, как у американцев. И, например, у Израиля есть колоссальные разведывательные возможности, буквально, тем более по интересующим Израиль районам. И тем не менее, все равно американцы в каких-то случаях могут дать что-то, и это помогает, или наоборот не дать, и это создает серьезную помеху. Так что у Америки очень много возможностей, и если они еще и не позволяют своим союзникам передать то, что добыто американскими инструментами, об этом тоже ходят слухи, я не случайно об этом упоминаю, то это плохо, я могу вам сказать. И вы приводили в конце беседы с предыдущим гостем Ситуацию с, пример с установками Хаймерс. Вот это яркий пример. Установки Хаймерс для того, чтобы она была максимально эффективна, нужна стопроцентная точность координата цели. То есть, скажем так, есть военная, я имею в виду так, военная, когда благодаря военной геолокации, военного стандарта, на место цели, на, скажем, самоходного орудия противника определяется с точностью до метра. Если у тебя нет вот этой точной геолокации военной, которую могут дать американцы и американские возможности, а, например, твоя точность падает до 5-7 метров, то вот вам сразу падает, я тут не говорю как пользователь э, юзер Хаймерса, нет, но мне объясняли упрощенным те, кто имеет прямое отношение к таким системам. Достаточно, чтобы ты определил местонахождение вражеской цели на несколько метров с ошибкой, на несколько метров и ценность хаймарсовской ракеты падает в этом случае. Вот вам пример самый низовой. Есть множество примеров, что могут дать американцы. Я не знаю точно, что они давали в реальной связи, но предполагая их возможности, можно предположить, что они давали. Это один из аспектов, ради которого стоит особенно постараться, чтобы отношения вернулись хотя бы частично на предыдущий уровень. Я могу вам сказать так, что если бы даже вот американцы пришли с этим багажом прекратить сотрудничество с Украиной, прекратить помощь. Но если бы даже они это сделали несколько позже, к примеру, чем это произошло в реальности, то уже бы это было выигрышем. То есть выигрыш времени, когда у тебя еще есть какие-то данные, еще какое-то оружие поступило. Но то, что было не вернуть, вернее, можно вернуть, ради этого нужно серьезно постараться, и оно того стоит. Тоди, Туди, Заключне питання про теж партнерство. Я просто знаєте, я, я розумію, з одного боку нам в Україні хочеться асоціюватися як частиною такою незмінною частиною Європи і бути в європейському дискурсі. Асоціювати себе, що ми це є Європа. Ну географічно і політично ми так воно і є. Але я маю на увазі, ми не частина України, ми не частина Європейського Союзу, ми не частина НАТО а, і з одного боку, там. Такі негативні або ворожі дії щодо нас вони прямо пропорційно не означають ворожі дії щодо Європи, але так чи інакше, все ж таки, е, певна напруга на українському кейсі між Штатами та Європою все ж таки існує. Все ж таки, вона виникла. Вона об'єктивно є. Е, і, от буквально сьогодні, я побачив опитування, що 73% французів більше не вважають США як надійного партнера. Я не розумію логіки. От ви розумієте, для чого? Е, Це вот вы, власне портатив до начала нашей беседы, Ви вы говорите, когда твои интересы. Сполучених штатів не збігаються з інтересами молодшого партнера, тоді можна нагнути молодшого партнера. Даруйте за лексико, але ну європа точно ж не є молодшим партнером. Чи як це от розуміти, який інтерес псувати свої відносини з Європою зараз для сполучених штатів? во перше в якій то мірі Європа молодший партнер, наприклад, в сфері безпеки, якщо ми говоримо про торговому економічному потенціалі, то тут ситуація інша несколько, но в качестве. плане потенциала военного, то, безусловно, без Соединенных Штатов европейские военные возможности кардинально падают. И в самом деле здесь можно говорить как о младшем партнерстве. Тут же важно заметить следующее. Мы делаем, как правило, ударение на Украине или, например, на Израиле, но действия администрации Трампа вызывают соответствующую реакцию и на других направлениях. То есть уже касательно непосредственно Европы, те же торговые войны, угроза тех же торговой войны, введение пошлин сейчас в отношении Европейского союза тоже висит в воздухе. То есть ну, есть... не убедить. через месяц, мая будет иначе. Да, то есть это, то есть для них, когда мы говорим об этом опросе со стороны французов, это не потому, что только что они услышали, как Трамп ведет себя с Украиной, либо с Мексикой или там или с Канадой, где тоже есть французская община. То есть это по совокупности и в первую очередь все воспринимают актуальными проблемами, касающихся их непосредственно. Это нужно никогда не забывать, какими острыми бы не были наши проблемы. Условный француз в первую очередь видит проблемы Франции, все остальное для него вторично, а иногда даже вообще малозначимо. Но они видят эту проблему. Я не думаю, что администрация Трампа ставит своей целью ухудшить отношения с Францией, либо вообще с Европейским Союзом. То есть так вопрос не стоит. Но вопрос стоит для них так, как мы сделаем сделаем Америку более успешной. То есть они, по сути, такими словами слова используются. А вот действия могут быть правильными или неправильными. И когда предпринимаются разного рода шаги, безусловно, стоит их продумывать. И стоит понять, а к чему это приведет. Приведет ли это к ухудшению отношений с Соединенными Штатами. Будут ли воспринимать США... Может, США заработает денег здесь и сейчас – но если США потеряет репутацию или не будет восприниматься как успешный, стабильный партнер, то, может быть, станет хуже. А как будет соотношение к Соединенным Штатам? То есть всегда, когда меняется или строится стратегия, нужно рассматривать ситуацию глубоко и в самых разных аспектах. Мне пока сложно сказать, я буду выражаться дипломатично, насколько глубоко и что именно рассматривает администрация Трампа. То есть у них есть некие цели. Понятно, что цель не сделать хуже для себя, а цель сделать лучше. А вот получится у них ли и правильно ли они действуют, пока вопрос риторический. Вот мы увидим результаты. Мы живем с вами в веселые времена.